поселка Александровка, Маринский район, дом мой дом, который там находится в этом поселке, ну, как будет? по улице Горького 8, угу. значит понес, Попал, подвергся. По, по, подвергся по звуку, я бы сказала а что это был авианалет в три часа ночи, муж успел среагировать, муж закричал диким голосом мы скатились по лестнице с мамой, как извините, были в белье, в чем спали. Жара была, открытые окна. Вот и мы скатились и помчались в, в подвал. Что-то я успела схватить по дороге плед. Мы закрылись и сидели. Удар был такой силы, что я, честно говоря, я не думала, что мы будем живы. Это тряхануло так дом. Это потому что, ну, практически из-за того, что у нас вот эта террасированная система, это оно попало в столб. Э электропередачи.